Good evening. Good evening. How are you? I'm fine, thanks. Okay, what have you been doing today? Today, in the morning, I go to the market. Then I, at from 5:30 to 6 o'clock, I go to the to my training, to the badminton. Okay, very good. So today we are going to talk about passive voice. Yes, and the first question is, do you know what is it? Can you explain me how I'm how you understand? Я помню, что я на русском объясню. Okay, yes. Пассивный залог образуется, это как бы подразумевает под собой действие, направленное на подлежащее. И пассивный залог образуется при помощи глагола to be плюс третья форма глагола. Да, все верно, хорошо. А вот когда лучше использовать passive voice? Not active voice, but passive. Как вы думаете? Нет мыслей? Ну, только вот это я могу насчет пассивного залога сказать. Хорошо. Александр, good evening. Are you with us? Not yet. Хорошо. Можно добавить, что passive voice используется в двух таких основных случаях. Первый, когда нам неизвестен лицо, совершающее действие. Михаил, good evening. Hello. Вот. И получается, когда нам неизвестно, кто совершает действие, но известно, что действие совершается, в таких случаях мы используем passive voice. Это как случай, способ избежать употребления подлежащего. Также мы используем passive voice, второй основной случай, когда нам не важно, кто сделал, мы можем знать, кто, но нам важен результат, произошедшее действие. Вот тогда мы выбираем passive. Okay, then it's much better to use document and understand the rule. So, here we have the link. Alexander, what are you doing? Hello? Hello, what are you doing? I tried to connect to you. I saw your hands. Okay. So please open the document and let's work. Because we have a lot of work today. So are you ready? Yeah. So as you said, the really form the passive voice with the help of auxiliary verb to be, yes? To be, yes. And participle to, or the third form of the verb. Third form of verb. Yes. So, you also should know that passive voice can be used in different times, and yes, in present, past, future. Future, and yes, also continuous forms, perfect and perfect continuous. But here is a problem. Continuous forms can be used in future, but I think you should know it. And in perfect continuous, it's impossible to use in future. But let's just revise these forms. So, in if we are talking about passive voice indefinite time, we use, as we usually do, such forms in present, am is are, instead of to be in past, it can be was or were, and in future, it must be shall be or will be. Then, if we are talking about continuous form, the same in present, present past has the same form of auxiliary verb as in indefinite, but the difference is that we add ing ending to the verb be.
And then we usually use the verb in the third form. So it must be am being done something, is being done something, and are being done. In past, was being done, were being done. In perfect, given. It must be has or have been given. And perfect continuous doesn't exist, you see. So, let's read the examples and try to translate them. So please, Yuri, start. Two examples, please read and translate. Yes. The big cake was baked by Sam. Большое пирожное было испечено Сэмом. Sorry, just a minute. Mary, did you get Ling good evening and so on? I send it. Mm-hmm. Right, but I should know that she is with us. Yeah. She's working. Maybe yeah, working. I hope. Okay. So, Yuri, the next example, please. My dog has been stolen. Моя собака... Okay, do you know the translation of the verb? Моя собака была украдена. Mm-hmm. Мою собаку украли. As you can see, in the first example, there was used past, past indefinite tense. And in the second example, here was used present perfect, yes, passive voice. Okay, the next, Alexander, please, can you read the next two examples? My dog has been stolen. Now the next one. The delegates will be met at the station. Mm-hmm. Значит, делегаты так will be met this. Будут встречены на станции. Mm-hmm. So future, yes, future yeah. Indefinite passive. Mm-hmm. The next. The mail is delivered every day. Почта доставляется каждый день. Mm-hmm. So, what time is used here? Passive present is who is it? Simple. Mm-hmm. Present simple passive, yes. Present simple passive, yes. Okay, and good evening. Good evening. Mm-hmm. And please follow us. Now we are reading the examples under the table. You can see it. Mm-hmm. So please read. On what page we are in? It's the first one. Yeah, it's in the first. Okay. So, please find the sentence we came in and saw. Uh-huh. So please read and translate. We came in and saw that the room had been cleaned. Мы пришли и увидели, что комната была очищена. То есть комнату уже убрали, да? Да. Mm-hmm. Okay, so what time was used here? Perfect continuous. No. Yuri. Do you see my picture? Mama! Once again, I should maybe repeat. Anna, you need to translate what your child say us. Which time she or he choose? Okay. So, Mary, is this topic familiar to you? Yes, but I really not very well know this topic. Mm-hmm. So once again, for Mary and for Anne, I should explain one more time very quickly. So passive voice is used when we don't know who is a doer of an action, кто совершает действие, and when it doesn't matter who did something.
something, but it matters only what was done. То есть, когда нам важен, что было сделано, а не кем. И результат действия самонаправлено на объект. То есть, не объект активно выполняет что-то, а на объект направлено, как, ну, как мы в примерах, да. The big cake was baked by Sam. Торт испек Сэм. То есть, торт был испечен. Испечен. Ага, thank you. Then, my dog has been stolen. Собаку украли. То есть, действие, воровство, да, было направлено на кого? На собаку, которая является подлежащим данного предложения. Вот. Чтобы образовать passive voice, нам необходима форма to be, которая склоняется по временам. Вот. Для презента это, как всегда, am, are, is, ну, для indefinite, и для continuous тоже. Для past was, were, indefinite and continuous. Если мы говорим о perfect, это у нас будет has been done or had been done. То есть мы главное, что вот эта вот форма to be должна склоняться. Не забывать о том, что мы добавляем инговое окончание к неизменяемому глаголу be в continuous, ну, как вы можете посмотреть в таблице. И обязательно мы используем глагол, это так называемая третья форма глагола, да, третья колоночка, или participle to, причастие второе. Вот, таким образом мы формируем passive voice. So, Mary, please, read the last example and try to translate. The report will have been finished by midday. Отчет должен быть закончен к середине дня. Это future perfect. Future perfect. Yes. Future perfect passive. It would be right. Okay. Хорошо. Также нужно помнить, да, что иногда возникают вопросы, куда же нужно, ну, у нас же может быть отрицание, да, там собака не была украдена, доклад не будет сделан. Вот куда цеплять not? Not цепляется к первому вспомогательному глаголу. Или же это am, is a, или это has, ну, это легко. John hasn't been helped by Mary. Джону не помогла Мэри. Ай-яй-яй. And if we want to make a question, we of course put the first auxiliary verb at the beginning of the sentence. Is John helped by Mary? Джон Мэри помогает. Has John been helped by Mary? Мэри помогла Джону? Вот. Ну, тут грамматика, в принципе, такая же самая, только нужно внимательно следить, потому что конструкции достаточно громоздкие получаются. Также, дополнение к правилам. У нас не указывается, часто может не указываться, та личность, которая выполняет... Действующее лицо, да, вот, личность, выполняющая действие. Если же она у нас указана, мы ее ставим, указываем в конце предложения с помощью предлога by. The fish was caught by the seagull. Рыба была споймана чайкой. The book was written by Oscar Wilde. Книга была написана Оскаром Уайльдом. Ну и также еще используются другие предлоги, например, with, когда что-то совершалось с помощью чего-то. Ну вот, например, да, the finger was cut with a knife. Нельзя сказать, да, что нож порезал палец. Но палец был порезан как бы с помощью ножа. То есть, понятное дело, да, или кто-то там его порезал, или сам человек себе порезался ножом. Но у нас, получается, нож тут выступает не действующим лицом, а тем предметом, благодаря которому это действие совершилось. So the room was filled with smoke. Комната была наполнена дымом. Ну, не дым как бы наполнил, ну, можно и сказать, что дым как бы наполнил комнату, но кто-то эту комнату наполнил дымом. Он же не сам зашел, да, в комнату. Получается, материал, вещество, с помощью которого эта комната заполнена, мы указываем его с помощью предлога with, в конце предложения обязательно. Вот. Ну, я думаю, легче всего это разобраться, всю грамматику прочувствовать на предложениях, на упражнениях. Поэтому первое упражнение. Как видите, слова разбросаны в порядке, беспорядке, точнее. Ваша задача составить в одно целое. So, please, let's start, let's try. And Yuri, let you be the first.
in China are the cars made in China? In China. Mm-hmm, of course. So the first place is for auxiliary verb, then the subject, the object, and then verb as a participle to, and then all other members of the sentence. Okay, you were absolutely right, Alexander. You have the next sentence. Alexander, turn on the microphone. Oh, yes. Mm-hmm. In 5 minutes, can the potato roasted be Mr. Ross? Can? Mm-hmm. After the auxiliary verb, what should we put? Object or mm-hmm. subject. Ну, у нас тут object получается. Он, конечно, имеет роль как бы подлежащего, но по сути, по смыслу, подлежащее это то, что совершает действие. У нас по смыслу получается object. Can the potatoes be roasted in 5 minutes? Very good. The next, please, Anna, please. Will the students be prepared for exam? For the exam? Сказали вначале тоже will be. У нас be только один раз может быть предложение. То есть the students be prepared for the exam? Uh-huh. Will the students be prepared for the exam? Very good. Next, with Mary, please. When will tea be served? When will tea be served? Uh-huh. Хорошо. Михаил, пожалуйста. Okay. Is lunch being provided today? Uh-huh. Very good. Judy, please. Were given laptops. Given to them last week. Very good. Alexander, please. Okay. Has the road been closed for repairs? Mm-hmm. Well, Anne, please. Was he asked by teacher yesterday? Mm-hmm. Very good. Then, Mary. Were the thieves caught? Stop. Thieves. Thieves. Were. I don't know this word. Thief. Were thieves were. Then were the thieves caught? Были ли пойманы вор? Oh, okay. Uh-huh. Then, and the last one, please, Михаил. Okay. Okay. Where the first underground railway was opened? Подождите же. После вопросительного слова where должен идти вспомогательный глагол. Where was the first underground railway opened? Вот, другое дело, да. Теперь все верно. А еще раз, какая форма? Потому что я что-то вот, ну, тут, конечно, легко подобрать, что сначала идет, что там у нас? Сначала идет, подождите, в вопросе, да? Ну, не, вот, ну, в вопросе отдельно, а обычное предложение. Когда обычно. Просто... Вот можно, да, открыть еще раз первую страницу, да, если непонятно. То есть у нас главное что? На первом месте всегда to be, который изменяется по временам и лицам. Правильно? Мы его полностью крутим, вертим, как нам подходит под время.
И дальше у нас идет participle to. Единственное, что to be может не быть просто из одного, состоять из одного глагольчика, там, am или was. А если это, например, континуальная форма, continuous, у нас обязательно будет какая-то форма to be и плюс been, be и инговое окончание. Если у нас perfect, то это сразу превращается has been given или have been given. То есть тут надо помнить обязательно, что perfect это обязательно должен быть have или has, и глагол be должен был поставлен в третью форму, как и participle to. То есть been. И continuous должен тоже как-то выражаться, что именно это длительная форма. И он выражается за счет того, что к глаголу be добавляется инговое окончание, как мы обычно это делаем в любом present continuous, например. Мы добавляем инговое окончание. И мы его добавляем к be. И вот за счет этого выражается время. Хорошо, давайте следующее упражнение, оно у нас уже немножечко сложнее. Задача какая? Предложения даны в активной форме, а нужно сделать пассивную. So, be attentive, let's start. You are the first. Julia is rescuing by four dogs. Oh. Julia спасала четырьмя собаками. Four dogs are rescuing by Julia. Смотрите, давайте так. Дано у нас... Давайте разбираться-то поэтапно. Значит, у нас Джулия совершает действие над собаками, правильно? То есть, for dogs у нас будет на первом месте в нашем пассивном предложении. Потом будет глагол is. Дальше. Смотрим, какое у нас время использовано в активном залоге. У нас использовано здесь past simple. Для past simple какой у нас будет форма passive voice? For dogs were. Were rescued. Rescued вот. By Julia. Вот, да. Ну, тут можно добавлять Julia, можно не добавлять. Ну, в принципе, если она указана, можно и указать. By Julia. Окей. Okay. Alexander, the next one. When Peter crashed into a jeep. Okay. Red jeep was crashed by Peter. Ну, was crashed into, я by pitch. Александр, try to make a louder microphone, because it's now, it's like... Okay. То есть тут у нас все правильно. У нас изначально было употреблено past simple. Мы его переделываем в passive voice за счет чего? Что мы глагол be заменяем на was и используем participle to глагола crashed. So, red jeep was crashed. Okay, the next one. Try to say something. Try to. How can I? Okay. Now I think it's better. You do something. Do something or what? I just get my microphone closer. Okay. Now it's better. Yeah. So please, the next one. Who? Anne. Okay. Kid was forgotten by Amanda. Вот. Все правильно, да? Ключи у нас, естественно, ставятся наперед, как так над ними действие совершалось. Их забыли. Дальше смотрим. В активном залоге у нас было использовано какое время? Perfect, да? Present perfect. Значит, и в пассиве должен быть использован present perfect. За счет чего он формируется? Это have, has, been и participle to. Как у нас здесь будет? А, попробуйте. And please. A keys has been forgotten. Одно замечание, keys не много. So they have been forgotten. They have been forgotten. By Very good. Then, Americans. They play baseball. Baseball was played by them. By them. Okay. So
Смотрите, у нас в изначально какое время использовано? Present simple. Present simple. То есть was уже никак у нас в пассиве не будет. Какая у нас будет форма глагола be? Is. Baseball, baseball is... Yes? Yes, is. Is played by them. Them? Yeah, by them or just is played. Baseball is played. Baseball играют, а кто там уже играет? Who knows? Sometimes, you know, they. In English we use the word they to say that somebody is doing that. Ну, у нас, да, у нас в русском языке есть фраза «говорят», ну, например, я не знаю, птицы говорят, что если птицы летают низко, я так дождю. Вот «говорят». У нас в языке можно использовать безличностное предложение, когда у нас не указан человек, который это говорит, да, как бы. А у них для того, что тоже есть наподобие такие фразы в английском используются, но так как в любом предложении в английском языке должно быть подлежащее, они иногда говорят they. They say that when birds fly, я не знаю, там низко, да, below там. То есть тут может быть тоже бейсбол играют. Не обязательно, что это кто-то, они наши знакомые. Но тут, в принципе, мы правильно сказали, baseball is played by them or baseball is played. And it's okay. The fifth, please, Михаил. Fifth, okay. The mechanic didn't repair the broken car. The broken car wasn't. Yes. Being. Смотрите, у нас здесь в активе есть континуальная форма, continuous. No, going. No. Well, one second, I just, okay, didn't repair. No, we haven't. То есть been уже никак не будет. Yeah. Вот обычный past simple passive. Past simple. Okay. Repair by mechanic. Итак, еще раз. Во-первых, у нас вот идет отрицание, да? И not нужно прикрепить к чему? Wasn't. Was, да. The broken car wasn't. А потом у нас должен быть глагол в третьей форме. Repaired. Repaired. So the broken car wasn't repaired by the mechanic, for example. Uh-huh. Okay. Is it clear, yeah? Yeah. Uh-huh. Yuri, the next. Kate has put her bag on the floor. Back? Back. Back. Has. Has put him. By Kate. Вот смотрите, вы говорите Путин. Это как континуальная форма, инговое окончание. В изначальном предложении нет никаких континуусов. То есть Путин, been, вот этого вот точно нам не понадобится. Смотрим. Put... Дальше, еще внимание. У нас обычный present perfect. Present perfect для passive. Это как выглядит? Это has или have. Дальше. Глагол be. В третьей форме. И потом глагол в третьей форме. То есть the bag, потом has, потом be в третьей форме. Been. Been. И глагол put в третьей форме. Put. Put. So the bag has been put. The bag has been put on the floor. And then by Kate. By Kate, yes. Mm-hmm. Okay, Alexander. Okay, the professor was not going to open the door. Uh-huh. Okay, the door. One moment. Not going. Тут сложноватая конструкция получается. Okay, maybe wasn't being. Gone.
Нет, нет, нет. Смотрите, когда у нас идут такие фразочки going to, да, to be going to, мы ее не меняем. Вот the door, дальше, was not going to. И дальше, в чем будет выражаться наш passive? Как бы дверь не собиралась быть открытой. Was not going to, to be opened. To be opened. Угу, то есть, как бы дверь не собиралась быть открытой профессором. The door wasn't going to be opened by the professor. Угу. И последнее, and please. And I was that no. No, no. You need to turn on microphone. Before. I think she's thinking of the sentence. Okay, sorry. The boys had lost the ball. The ball had been lost. By the boys, yeah. Boys, yes. Mm-hmm. Very good. Then, the next exercise. It's the same. The task is the same. But as you can see, for example, the first sentence, we have nobody. It means that there is no use to say by nobody in the end. It's better not to say anything. So, please, Mary, start with the first sentence. Nobody has used this room for ages. This room had been... No, had not been, yes, used. Смотрим. Это present, yes. The room has been used. Ну, смотрите, тогда нам придется сказать никем в конце. Потому что вы говорите, комнату использовал... А, да. И может, тогда придется говорить на никто в конце. Ну, как-то не совсем красиво. Окей. Okay. The room... has not been used. Mm-hmm. For ages, yeah? For ages. Mm-hmm. Хорошо, очень хорошо. And then, Michael, please. Okay. Yeah, we will give you the case tomorrow. Yes. Okay. The case... Keys. Keys. Will be given to you tomorrow. Great, very good. Then, Yuri, please. Someone is interviewing Dr. Johnson at the moment. Dr. Johnson is not interviewing by someone at the moment. А почему isn't? Is interviewing. By someone. Смотрите, если вы говорите is interviewing, то получается, что этот доктор Джонсон сам у кого-то берет интервью. Понимаете? А так получается, что наоборот. Нам нужно что указать, что именно у доктора Джонсона берут это интервью. То есть, смотрите. Понятно, да? Доктор Джонсон. Then, we should use present continuous. So, it must be. To be in the right form is, yes, Dr. Johnson is, and then be plus ing ending plus participle to. Is being interviewed. Interviewed, yeah, at the moment. At the moment by someone. Да. Получается, если бы мы не использовали вот это вот being, а было бы is interviewed, тогда это было бы просто simple. Форма simple, да, то есть у доктора Джонса постоянно берут интервью. Если бы мы, например, инговое окончание переносили бы к глаголу, да, is interviewing, как вы сказали в самом начале, получалась бы уже не пассивная форма, а активная, то есть доктор Джонсон. Поэтому ну, именно вот эта вот пассивность выражается за счет того, и пассивность, и континуальность выражается за счет того, что к глаголу be добавляется инговое окончание. Is being interviewed. Поэтому терять нельзя никак.
смысл нарушается полностью. Хорошо, следующий, Александр. Александр is not here. Oh, sorry, then Anne. He isn't also here. Yeah, I'm here just a moment. Great. By the time I arrived, someone had already opened all your letters. Mm-hmm. All by the time I arrived, all your letters had been opened. Already opened. Someone. Yes. Mm-hmm. Very good. And then Michael. Okay. What is the number? Five. Fifth. We usually talk briefly about the problems of the family at dinner time. Mm-hmm. Okay, the problems of the family usually was at dinner time. Первое замечание. Usually нужно поставить после are usually talked. И нельзя забыть about, потому что получается about, да, talk about, говорят о. Если мы теряем, немножко смысл нарушается, потому что получается вроде как бы пассивность, а о проблемах говорят. Но теряется вот это слово о. Mm-hmm. И получается, о проблемах говорят, ну, надо в конце обязательно about не забыть. Mm-hmm. Хорошо, так все отлично. Следующее. Тут нам нужно правильно подобрать, чтобы использовать with или by. Как помните, with это для чего? Для определения предмета, с помощью чего было что-то осуществляется, да, действие, а by для указания лица, которое совершает действие. So please let's start. You read me the first. The hall was decorated with pink balloons. Mm-hmm, правильно, то есть не сами шарики украсили холл, а с их помощью. А с их помощью украсили. Mm-hmm. And this? The roof of the church will be repaired by local people. Very good. Then Mary. This material has been already published by Cambridge University Press. Only Cambridge. Cambridge University. Cambridge, Press. Yes. Mm-hmm, okay. Mikhail, please. Okay. The house was built with money that he had borrowed from the bank. Mm-hmm. Very good. And Judy? Judy, please, the last one. Last, when the accident happened, the car was brought by police. Mm-hmm. Police. Mm-hmm. Then your task is difficult now. You just have to decide what time to choose and what form to use. So you should totally complete passive forms. So, and you have the first sentence now. And with a translation, please, just to understand the meaning. Patients who have been treated in hospitals. Mm-hmm. Давайте тогда сразу с переводом разберемся, а потом уже будем строить. Так будет легче. Значит, как мы можем перевести это? Уход за пациентами осуществляется в больницах. Да, получается, пациентов лечат в больницах. Да. Какое это время? Какое нам нужно использовать время? Present continuous. Вот прям только в данный момент лечат. В момент прям того, как я вам говорю эту фразу, там пошли, полечили бы дом. Present perfect? Нет, смотрите, что мы употребляем с вещами, которые происходят всегда, независимо от времени.
Present simple. Вот, present simple. А patient... Нам нужно to be поставить правильную форму, соответствующую времени и лицу. Is treating, is hospitals. Посмотрите, patients, много, да, их? Значит, сразу А. А потом глагол в третью форму поставить. Patients are treating in the hospital. Treated in the hospital. Yes. Good, then merit is the next one. My passport is not ready yet. It is being... It's not ready yet. Yet. It is being made at the moment. Ой, it is... Дальше что-то я прослушала все. Is being making? It is being made in the, at the moment. Ага, make it. Единственное то, что make это глагол неправильный. А, made. Made. It is being made at the moment. А так все отлично. Хорошо, Михаил, следующее. Okay, the walls of the house, just a minute, okay, the walls of the house are just painted. Ой, давайте так, изначально. Как мы переведем это предложение? Какое время нужно использовать? Я что-то подумал, что это прямо сейчас красят их. Ну, just. Только что. Да. Okay, that's why we need to use the walls of the house was... No, just, if you use just, we need to... Какой время? Perfect, да? Yes. Какой perfect? Present или past? Present. Mm-hmm. Has been... Just has been painted. Mm-hmm. Ну, смотрите, такие словечки, как just, never, там, already, обычно ставятся между двумя вспомогательными глаголами, то есть has, just, been. Только второе замечание. Не has. Стена у нас не одна. Поэтому должно быть have. The walls of the house have... А, даже не так, ромка. Have been just painted. Вот. Have been just painted. После been тогда нам нужно just поставить. Mm-hmm. Хорошо. Давайте немножко в разнобой пойдем. And please. The force. Okay. This paper. Was. Drink. I do not know a third form. Can you help? Bring. No. No. Bring. Help. Broad. Ah, broad. Yes. Yes, the newspaper was brought yesterday. Mm-hmm. Very good. Then please, Mary. Where the potatoes? Potatoes. Where the potatoes? My parents left. What is peel? Это картошечку чистят. Oh, okay. It's perfect, yes. Давайте посмотрим. Смотрите, while, как это было while? Когда картошка была почищена. Нет, тогда бы у нас было бы, как when my parents arrived, the potatoes, ну и потом peel, не буду говорить в какой форме, это тогда было бы past perfect. У нас while – это показатель континуальности. То есть в то время, как картошку чистили, родители приехали. Okay. Well, the potatoes
is not is are being peeled. My parents arrived. Peel – это правильный или неправильный глагол? Это правильный глагол, это раз. А во-вторых, у нас же здесь должно быть past continuous. Картошку чистили, okay. Когда мои, в то время мои родители приехали. The potatoes were being, were being peeled. My parents arrived. Mm-hmm. While the potatoes were being peeled, my parents arrived. Great, very good. Then who will be let it be Yuri? Yuri, where are you? Yuri, okay. Turn on the microphone before you start to answer. No. Tomorrow all the compositions will be checked. Will be checked, yes? Yes. Great, very good. And Michael, the next one. Okay. Та же тема. Нет, не вы. Давайте Anne, please. А вот как раз надо было закрепить, потому что что-то... А, да? Это... Хорошо, хорошо, закрепляйте. Okay, the car has been already repaired. Now we can use it. Mm-mm. Ошибочка одна есть. Repaired. Repaired, of course. Now you are right. Then please, Anne. Number 8. Me? Yeah. The weather forecast is Кстати, по тексту разберемся с переводом. Да. Прогноз погоды в данный момент показывают по телевидению. Приходите и послушайте. Да, то есть у нас какая будет, какое время? Present continuous. Угу. Weather forecast have, это ж perfect. А, is been broadcasting. Broadcasted. Broadcasted on TV at the moment. No, it's okay. Then please, please. Am I? No, Yuri, please turn on your mic and answer. What kind of question? Mm-hmm. Number, yeah. The ninth. Ninth. While the sailing. Feeling. Ceiling. Is paint the bucket with the paint upset? Что-то совсем не так. Давайте по переводу разберемся. Когда ceiling? Да. А что такое ceiling? Who remembers? Потолок. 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 В то время как потолок окрашивали. Потолок окрашивали. А дальше что? Что там с краской произошло? Упало. Ведро краски. Да, ведро краски перевернулось. Upset. Это перевернулось. То есть, какое у нас здесь время будет? Present perfect. Present perfect? Это, подождите, в какой части? У нас, смотрите, две части, и в обеих нужно употребить passive voice. То есть, в первой части что у нас будет использовано? Past indefinite. Угу, здравствуйте. В то время как потолок красили. Долго, методично красили. Present совершали perfect. Действия.
длительно совершали действия, подсказываю. Has been painted. Perfect-а никак не будет. Если действие совершается на протяжении какого-то времени, оно длительное, у нас тут будет past continuous. Mm. Потолок красили, вот это вот, понимаете, шло одно длинное непрерывное действие. Его красили потолок. И тут резко произошло одно краткое событие. Перевернулось вот это вот ведро с краской. Was painted. Давайте со второй части разберем. Какой у нас будет с краской употреблен? Какое будет время? Будет present. Смотрите. Еще раз. Present. Ну, у нас вот все по прошедшему идет. Будет past perfect. Ну, смотрите, если для примера такое предложение. Пока я готовила ужин, не знаю, родители пришли домой. Это из той же серии. Вот пока я готовила. Это было действие, ну, которое длилось. То есть у нас будет past continuous. И оно прервалось одним кратким действием, когда родители пришли. Это будет обычный past indefinite. Past indefinite. Потолок красили, непрерывное действие, это past continuous. Перевернулось ведро, это past indefinite. Только теперь нужно его правильно поставить в passive. While the ceiling was painted, the bucket... upset. Сама себя upset. Was. Was upset. Как-то. Хорошо. Давайте вы послушайте. Mary, can you please check and correct the sentence? While the ceiling is being... Ну, она же по прошедшему. Was pain. А, was же pain. Ее произошло. Ее же уже обронили, эту, перевернули как, корзинку. А так получается, если мы все по презенту употребим, у нас получится, что корзина, а переворачиваемая корзина, это, ну, норма жизни, когда она постоянно переворачивается методично. В первом случае это continuous. Да, а во втором это будет одноразовое действие. Simple. Да. While the selling... Дальше. To be в правильной форме. Надо правильное время и правильное лицо поставить. У нас past continuous, все, правильно? Past, да. While the ceiling was painted. Смотрите, нам надо как-то выразить continuous. Being painted. Painted. Uh-huh. The bucket with the paint was upset that. No. А, was upset, yes. Только upset это ж неправильный глагол. Set. Upset? Да, просто не изменяется полиция. Was upset. Хорошо. Сложное, да, предложение у нас получилось. The next one, please, Michael. У нас тут прям закрепление на закрепление получается. Так, а какой номер? 10. 10. Окей. The order not make it. Окей. The order have been make yet. А нот куда девать? Haven't been made. Made. Куча ошибок. Во-первых, the order. У нас какое лицо? Ну, это it, да, можно заменить. Третье лицо. Значит, у нас have не будет, будет has. Uh-huh. Дальше к нему мы цепляем not. Уже получилось hasn't. Дальше. Been. Been. И последнее. Made. А make третью форму поставить? Made. Made. То есть the order hasn't been made yet. Вот так. Как перевести это предложение? Порядок был еще не наведен или разрешение не было сделано? Order это еще вот заказ. То есть еще не сделали заказ. The next... Let's be you.
Good. Yuri, the next one. It's 11. Yeah. Your dress is making at the moment, and I think that tomorrow it was finished. Oh, super, просто. Комбо прям. Первое. Is the dress, your dress is making. Вот смотрите, тут делать что-то. Это обычно, вы сказали, обычный present continuous. То есть платье делает что-то. Is making. Вы никак не указали пассив, вообще никак. И следующее. Платье делает там чего-то в настоящий момент. Я думаю, оно будет... Было сделано завтра. Завершено завтра. Было завершено завтра. Одна я вижу этот каламбур. It will be finished. It will be finished. О, хорошо. С этим мы быстренько разберемся. Will be finished. Ну, а теперь с dress надо разобраться. Your dress made... Made dress. Сделано просто. Your dress was made at the moment. Было сделано сейчас. Ну, at the moment это правильно, это сейчас, в настоящий момент. Да, значит, your dress is made. Хорошо, как еще? Давайте, тут уже все понятно. У нас здесь обычный present continuous passive. Как мы его образуем? Для начала нужно поставить... Has been making at the moment. Уже has появилось. Continuous. Это, смотрите, present continuous. В continuous там что должно быть? To be форма. Правильно. У нас это будет is. Правильно? Ну, dress в настоящем времени is. Дальше нам нужно показать континуально за счет чего? За счет такого слова, как being. Когда инговое окончание цепляется к глаголу be. Ну и потом, как всегда, глагол третьей формы. The dress is being making at the moment, and I think that tomorrow it will be finished. Все отлично было бы, кроме make. Make неправильный глагол. Your dress is being made. Made. Вот, теперь хорошо. The next, please, Anne. Okay. My mother is busy at the moment. She cannot come. My baby brother... is feeding. Мой бра... Не могу. Моя мама сейчас занята, она не может подойти. Она кормит моего брата. Вот. Брата, во-первых, кормит, да? Ну, понятно, что у нас здесь пассив. My brother have been feeding. Подожди, это же все в данный момент, правильно? А. Перфекта быть не может. Is. Дальше как у нас отображается passive continuous? Be плюс инговое окончание. Yes. Угу. То есть? My brother is being fed. Только feed неправильный глагол. Been fed. Все. My baby brother is being fed. Yes. Угу. Хорошо. Следующее, следующее. Михаил, пожалуйста. Нет, нет, хватит. Coffee is just made. You can have a cup of, if you like. It's just made. Yes. Just показатель перфекта, всегда. Кофе только что было приготовлено. Coffee have been just made. Было бы отлично, если бы не have. Coffee, yes, he has... Been just made. If you не, have... ну это хорошо, конечно, что кофе he, но в английском языке это все оно, it. It has. Да, не, ну я вам просто говорю, что все неодушевленные предметы в английском языке оно, не имеет рода. То есть coffee has been just made. Хорошо, следующее, Юрий, пожалуйста. An interesting program. Is being showed on TV yesterday. Вы хорошо подумали? No. Получается, если дословно переводить. Интересную передачу показывают вчера.
была will. Will was, покажут вчера. We was. Ага. Showed on TV yesterday. Одно замечание. Show имеет другую форму в третьей форме. Participle. Show. Да. The interesting program was shown on TV yesterday. And the last one, please, Michael. Okay. Last lesson we we will be talked. Это знаете, это прям как Юрий, только в обратную сторону. Это, кстати, интересно. Я что-то смотрю сейчас на форму на эту, да? Ага. И что там за слово должно употребляться? Это же все равно какая-то форма третья, или что это такое? А это вы о чем? Ну, у нас это же будущее время, или что? А, last lesson. Я что-то подумал, что это в будущем, что мы в будущем. Про... Не, ну хорошо. Давайте разберем. Если у нас, давайте сейчас разберемся с тем предложением, которое у нас есть, а потом представим, что у нас будет будущее. На данный момент как это будет должно звучать? Смотрите, с этим? Я подумал так на русском, что на последнем уроке мы будем говорить про животных. Смотрите, если было бы на последнем, да, то есть имеется в виду последний из всего, из всех, да? Ну типа в будущем вот на да, последнем. Да, это было бы the last. The last. Да, вот этот вот артикль Z это показатель того, что последний в ряду, ну, по порядку. Ага. А last, вот, это как предыдущее, last summer, предыдущее лето. Mm-hmm. Вот, понимаете? Mm-hmm. Если мы скажем, например, the last summer, это имеется в виду, что последнее лето там в жизни, например, кого-то, да? Mm-hmm. Вот, как в ряду последнее. А предыдущее это last без артикля. Окей, okay. It's the past. Last lesson we were talked about different. Только у нас tell, у нас не talk, tell глагол. Tell, tell. Told. Told. Which is tell? Which is the second form? Told. Told. Да. Okay, told about different and usual. Mm-hmm. А если бы у нас было будущее, давайте, что у нас на будущее было мало? Окей, okay, the last lesson. Нет, давайте уже без last. The next. Тогда давайте the next. The следующий. Next lesson we will be talked. Нет, у нас другой глагол. Как это самое там? Tell, told. Told. У нас будет will be told. The next lesson we will be told about different unusual animals. Mm-hmm. Вот так будет. Okay, we've done everything and I'm very satisfied with it. So, as always, I wish you have a good evening and see you next, who knows, Tuesday, Thursday, who knows. So, we think it over later. Depends. So, please, have a good evening, have a good rest and goodbye. Goodbye. Thank you. Goodbye.